Дорогие братья и сестры, я вас всех приветствую в этот утренний час любви Господа Иисуса Христа. И я рад иметь эту привилегию сегодня размышлять вместе с вами над Словом Божьим. И когда все проснулись сегодня утром, наверное, все увидели одно и то же. Это то, что любовь Божья и милость Его обновилась и сегодня. И сегодня любовь Божия распространилась на этот мир, на эту землю. И у нас здесь, и везде, где есть жизнь на этой земле, всякая, мы видим, что любовь Божья не перестает. Потому что любовь Божия, она вечная. Все, все пройдет, пророки, пророчество, жизнь на этой земле. Но любовь Божия не прекратится никогда, мы читаем Слово Божьем. И хотелось поделиться таким местом Писания, которое записано в Евангелии от Иоанна 3.16. Итак, ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Вот такое слово, все, наверное, его знают, все помнят, и если мы читаем Библию, в самой первой главы мы видим, что Бог с любовью создавал этот мир, Бог с любовью отнесся тогда, даже когда люди согрешили, и у Него был такой план любви, чтобы назад вернуть людей, и долгое-долгое время жизни на этой земле Бог с любовью оберегал свое творение. И мы, увидим, что, мы видим, что Бог сотворил так землю, что и венец творения человека, что все, все для человека Он сотворил. Он настолько люб... проявлял свою любовь, что сотворил люб... всякую траву, всякую э, пищу для человека, траву для лечения. И все было для пользы человека и есть. И Он до сих пор посылает все необходимое для того, чтобы жизнь на этой земле продолжалась до определенного времени, Богом назначенного. И когда мы читаем книгу Второзакония, мы видим, как Моисей напоминает, напоминает народу израильскому, как Господь любит его, как заботится о нем. И на этом, на примере народа Божьего Израильского, мы видим, как Господь любит, проявляет свою любовь к человеку, к человечеству. И там Моисей говорит, я вам, что Господь ведет вас в землю такую хорошую, вы не трудились, не строили, не напрягались, и другие там все делали, а вас Бог ведет и даст вам это бесплатно. Но люди не верили, и даже в тех трудностях и в тех неожиданностях вроде бы можно было так подумать. Но если Бог так любил народ, почему он не сказал, ну не переживайте, я вот так вот так вас проведу через море, через океан. Нет, Господь подводит, они не знают, не видят выхода никакого, но тут любовь Божия открывается, перед ними море, и они проходят. Для чего? В этом любовь Божья проявилась в том, что чтобы они могли доверять Слову Божьему и любви Божьей, что в любой момент, в любой, любой, любой ситуации любовь Божия не перестает и не прекращается. И на этих, на этих ситуациях народ израильский учился, и может быть кто-то из них не научился, и там погиб в пустыне, но кто-то научился доверять Господу, научился доверять Его любви, верить, что любовь Его вечная и постоянная и не прекращается. И когда мы прочитаем 33 главу, 33 главу Второзакония, мы здесь можем увидеть, как этот Моисей, Моисей, человек Божий, в котором тоже была такая любовь Божия, которую он принял от Бога, что он очень любил народ Божий, вступался за народ всегда. Молился за народ, и Бог дал ему право в конце его этой жизни на земле благословить этот народ, и благословением, которым Бог благословил народ, этот благословил. И этот человек получил право передать это благословение, эту любовь Божию. И мы можем прочитать здесь, какие благословения одни, одни из благословений, которые получил народ Божий. Вот благословение, которым Моисей, человек Божий, благословил сынов Израилевых перед смертью своей. Он сказал, «Господь пришел от Синая, открылся им от Сиира, воссиял от горы Фарана и шел с тьмами святых, одесную его огонь закона». Истинно Он любит народ Свой, все святые его в руке Твоей, и они припали к стопам Твоим, чтобы внимать словам Твоим. Закон, закон дал нам Моисей, наследие обществу Иакова, и Он был царь Израиля, когда собирались главы народа вместе с коленами Израилевыми, да живет рувим, и да не умирает, и да не будет малочисленен. Но Абиуде сказал сие, услыши, Господи, глаз Иуды, приведи его к народу его руками своими, да защитит он себя, и ты будь помощником против врагов его. А Левий сказал, тумим твой и урим твой на святом муже твоем, которого ты искусил в массе, в котором ты припирался при водах Меривы, который говорит об отце своем и матери своей, я на них не смотрю, и на братьев своих не признает, и на и сыновей своих не знает, ибо они левиты, слова Твои хранят и завет Твой соблюдают, учат законом Твоим, Иакова и заповедям Твоим Израиля, возлагают курение пред лицо Твое и все на жертвенник Твой. Благослови Господи силу Его и одели рук Его благоволи, порази чресла восстающих на Него и ненавидящих Его, чтобы они не могли стоять. А Вениамине сказал: возлюбленный Господом обитает у Него безопасно, без прок... Бог, Бог покровительствует ему всякий день, и он покоится между ранами Его. Абиосифе сказал, да благословит Господь землю Его вожделенными дарами неба, росою и дарами бездны, лежащие внизу, вожделенными плодами от Солнца и вожделенными произведениями Луны, превосходнейшими произведениями гор древних и вожделенными дарами холмов вечных, и вожделенными дарами земли и того, что наполняет ее благословение явившегося в терновом кусте, да придет на главу Иосифа и на темя наилучшего из братьев своих. И здесь все говорится о том, что Господь благословил, и в конце он говорит, блажен ты, Израиль, кто подобен тебе народ, хранимый Господом, который есть щит, охраняющий тебя и меч славы твоей. Враги твои раболепствуют тебе, и ты попираешь вы их. Мы видим, что Господь в любви своей оберегал народ израильский, и даже когда народ не слушался и приходилось его учить, отдавать в плен, то все равно Господь вспоминал свою любовь и возвращал их назад, возвращал земли и все, и восстанавливал ихнюю жизнь. И когда мы посмотрим на нашу жизнь и увидим и вспомним это место, которое я прочитал, что в Иисусе Христе Господь даровал и нам такую любовь, что мы можем прийти к Нему через веру в Иисуса Христа и получить те же самые благословения, как народ Божий. И мы видим, те, которые пришли и познали Его любовь, мы видим Его любовь в каждом своем дне. Иногда мы, может быть, забываем, иногда делаем как-то что-то автоматически, но когда мы вспомним, подумаем, и мы видим, что если бы не любовь Божия и не Его милость, то мы бы ничего не могли бы сделать в нашей жизни, что мы могли бы, могли бы вообще не жить, или в какой-то ситуации, может быть, могли попасть в аварию, разбиться, или так как другие там люди вот на Украине попали под обстрел какой-то и погибнуть. Но Господь нас сохранил каждого до определенного времени, чтобы когда мы встретимся там на небесах, мы могли вспомнить, что его любовь вечная, и его любовь никогда не перестает. Написано, что вера до определенного времени и надежда до определенного времени, но любовь из них больше, потому что она вечная потому что Господь вечен, и Он есть любовь. Дорогие братья и сестры, давайте никогда не забывать и помнить, что любовью вечной Он спас нас и оправдал нас пред именем Своим. И в Иисусе Христе проявилась Его любовь к нам. И нам нужно, какая бы ни была трудная ситуация, и какие ни были в нас Проблемы жизненные, мы должны помнить, что мы можем всегда вернуться, всегда прийти, попросить прощения. И Он в своей великой любви простит нас и поможет нам во всем, и поддержит нас во всякую трудную минуту, и поможет нам... Найти правильное решение в нашей жизни, потому что Он есть наша надежда, наше упование, и только в, Нему, в Нем наша жизнь. Слава нашему Господу за Его вечную любовь, которая никогда не перестает. Аминь. Аминь. Прославим Его в молитвах наших.